Лукашенко, похоже, в ходе беседы с Трампом серьезно наезжал на Россию. Он говорил о том, что со всех сторон Беларусь окружена врагами. Враги, понятно, но это Польша, Литва, Запад, НАТО, Украина недружественная, да. Ну и, конечно же, Российская Федерация, что давит со всех сторон. Где-то, кстати, это и прошло, что Беларусь окружена со всех сторон врагами, что это серьезная проблема для диктатора, для режима Лукашенко. Поэтому сейчас он публично будет пытаться оправдываться, что вот нет, я же там говорил, что мы одно государство.